о том, что сегодня на востоке проходят тяжелые события для нашей страны. Сегодня идет уже все признаки того, что идет военное вторжение. Война идет перед полностью. Линия фронта сегодня испытывает на все линии фронта испытывается напряжение. В отдельных точках идет каждый день идет военные сражения. Поэтому в связи с тем, что участились и идет эскалация напряжения конкретно в одном месте, и участились э, теракты в городах миллионниках. Вот мы, к сожалению, констатируем, что сигналы по нашей области также э, мешают нам спокойно работать по линии сепаратизма, по линии выявления э, диверсионных групп в городе Деде. Очень жаль, что с вашего района, именно с приграничного района, который сегодня является форпостом государства Украины, не только Одесской области, поступают очень тревожные сведения. Очень тревожные сведения поступают регулярно на протяжении последнего года, полугода. Вот. Не буду вам говорить, что здесь были отмечены случаи поднятия российского флага. Вот. Для тех, конечно, кто... Я понимаю, что здесь находятся люди, которые... Украинцы, проукраинская громада, других здесь быть и не может, потому что сегодня те, кто поднимали флаг России на тех территориях, где идет война, сегодня приграничные районы, приграничные поселки сегодня не существуют. Там сегодня их стерли фургетские слеза земли, а некоторые сегодня каждый день испытывают обстрелы. И на этих территориях сегодня безлад. Там уже по полгода нет света, нет воды, нет продовольствия, поэтому... Меня удивляет, как и всех, наш, всех нас, и э, руководство Одесской области удивляет, что именно в этом приличном районе сегодня идут эти сигналы. Э, мы сегодня, когда заехали даже в ваш поселок, мы специально подъехали к границе, к таможне, посмотрели, как там обстоят дела, возвращаясь обратно, буквально 100 метров, мы не обнаружили билбордов, связанных с объявлением о том, что это территория Украины, что здесь... Э, Флаг Украины поднят на самый высокий уровень. Это первое, что должно быть у любого, как туриста, так и людей, которые попадают на территорию, что здесь должна быть действительно хорошая, мощная, проукраинская такая, знаете, внешняя проукраинская политика, чтобы мы могли понимать, что здесь и враг, который заходит на эту территорию в виде диверсантов, в виде э, недружелюбных этой стране представителей чтобы они видели, что здесь территория Украины. В связи с этим мы хотели бы выступить с определенным заявлением и выслушать некоторых, вашу громаду выслушать, как обстоят дела здесь, насколько здесь мы можем рассчитывать, что здесь будет настоящий плод, потому что я вам сразу говорю, что сегодняшнее наше присутствие здесь, это профилактическое присутствие, мы ознакомительное с тем, что сегодня происходит в стране. Я больше, чем уверен, что ваша громада не имеет полной информации, как обстоят дела именно с приграничными районами Одесской области. Поэтому сегодня, конечно, будет дискуссия с громадой. Однозначно, сегодня мы послушаем, услышим всех. И мы сегодня сделаем инспекцию. Завтра у нас встреча с губернатором, и мы будем там уже формировать штаб громадской безопасности региона. Он будет осуществляться не только государственными структурами, которые представляют сегодня в этом районе, а также громадскими организациями и активистами города, которые будут чаще патрулировать приграничные районы. У нас есть хорошие взаимоотношения с пограничниками. Вы знаете, что наши активисты здесь выполняли траншейные первичные, первичные обороны помогают. Но это было, будем говорить, когда не было такой явной еще угрозы. Но сегодня угроза очень процент очень высокий. То есть градус завышенный, поэтому сегодня от каждого гражданина Украины, от каждого, от вас в первую очередь зависит ваша, однозначно ваша судьба. Потому что сегодня это не сладца, вы сегодня видите, что происходит в приграничных территориях Донецк-Луганск. Вы видите, что во что превращены приграничные села, их просто нет. Жизнь там жизнь там приостановлена во всех сферах деятельности. Поэтому противодействовать сепаратистским проявлениям мы предлагаем, чтобы здесь организовать определенный штаб, э, вид гуммадкости, тирки вид гуммадкости, пока, который будет контактировать потом с Владою, проводить э, мероприятия, связанные с пропагандой популяризацией э, про э, политики, про общей державной державные Также проводить мероприятия в клубах, в школах, регулярные мероприятия по воспитанию не только подрастающего поколения, от малых до старших классников, а... а также для старшего поколения. Я прошу прощения, я не представил сегодня представителя СБУ, а также договоренность была с прокурором Одесской области, что будет сегодня присутствовать представитель прокуратуры, видимо, суд, что у да. Мы при вашем присутствии позвоним сейчас, чуть попозже позвоним прокурору Одесской области, узнаем, почему сегодня <coughs> на столь важное мероприятие не пришел прокурор вашего района. Итак, Наружная агитация, билборды. Я попрошу бы сразу сегодня сегодня же брать на заметку представителей э, власти, брать на заметку о том, что сегодня было уже замечено, что не хватает символики Украины в э, державных помещениях. Здесь находится школа. Мы заметили, что флаг висит на Северраде. И в школе также повешен флаг. Хотя, я так понимаю, он не всегда здесь находится. Здесь. Всегда. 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 Да. Всегда Очень приятно, что он всегда был здесь. И, все взяли? Все. Я, Я прошу, прошу прощения. Два, мы мы прошу, один, прошу прощения. Мы продолжим формат выступления людей, которые здесь находятся, здесь живут. У вас будет возможность высказаться и дать определение, дать оценку тем событиям, которые происходят сегодня. Прошу прощения, давайте продолжим дальше. Значит, у нас проводить регулярные патриотические занятия воспитательной школы, рассказывать по-настоящему, как обстоят дела в приграничных районах, я вам еще раз напомню. Донецк, Луганск и в аэропорту Донецка, организовать, организовать горячую линию, по которой все граждане приграничной зоны смогут обратиться напрямую. Селераду, представителям СБУ вашего района разделяться. Сегодня представитель СБУ сегодня возьмет от громадских активистов, либо от неравнодушных громадян, возьмет координаты и будет координировать всю деятельность вашего приграничного поселка. а также разъяснительную работу по уголовной ответственности за призывы сепаратистского толка. Вы знаете, что сегодня увеличено, и не буду скрывать, может вы не знаете, сегодня Около 50 арестов по линии сепаратизма сегодня находятся в СИЗО и ждут своего приговора. Если вам кто-то говорит, что никого не посадили за эти статьи, хочу вас переубедить, что сегодня в Одесской области задержано 50... Из вашего района тоже ли? Из вашего района... Из Это эти данные, эти данные мы не можем сейчас разглашать, либо опубликовать их, о том, что я могу четко, четко вам заверить, что сегодня статьи, по этой статье сегодня 50 человек находится в сетке. Поэтому я бы очень хотел, чтобы не пополняли с этого района именно вот такой статистика негативной. Несколько слов я хочу предоставить, предоставить представителям самообороны правосектора. сектора. Начнем с Сергея Стерненко, правый Доброго дня всім. Доброго дня. Я є е, керівником правого сектору в Одесі та Одеської області. Е, говорити багато не буду, скажу дуже прості і, гадаю, всім зрозумілі речі. Сьогодні е, ті райони Одеської області, які знаходяться безпосередньо на межі з кордоном і... до Придністров'я, є в великій групі ризику. На сьогоднішній день в Придністров'ї мінімум е, нараховується... Угрупування російських військ від 30 до 40 тисяч, також це о, тільки живої сили, о, значні, о, також о, скупчення бронетехніки, о, танкових військ і о, іншої військової техніки, о, яка останнім часом о, прибуває і прибуває знову в Придністров'я повітряним шляхом з території Російської Федерації. Одеса та Одеська область е, свого часу вже довела, що вона це частина України однозначно, і е, війну, я без перебільшення зараз буду казати, війну е, на території Одеської області було зупинено 2 травня. Бо сценарій, який мав розвернутися в тому випадку, якби. Одесити не відстояли своє місто, призвів би до захоплення адміністративних будівель, до захоплення порту, з якого потім йшло підкріплення, до швидкого перекидування диверсійно-розвідувальних груп з території Придністров'я якраз в прикордонні райони та швидке пробиття коридору також на те ж саме Придністров'я, звідки. Потім йшло постачання військ, е, військової техніки та живої сили. І е, якби не 2 травня, то на сьогоднішній день тут би був другий фронт, який не факт, що на той момент Україна змогла б потягти е, за своїми ресурсами. Я хотів би довести до кожного і е, сказати кожному, що однозначно той, хто кличе сюди чужу країну. Він кличе так само сюди і чужі війська. Той, хто хоче в Росію, а сьогодні це однозначний факт, що Російська Федерація веде, веде війну проти України, той, хто е хоче кликати сюди Росію, він може спокійно зібрати речі. Правий сектор готовий навіть виділити гроші на закупівлю білету, згадаю, самооборона так само. Зібрати свої речі поїхати до Російської Федерації. Бо якщо людина кличе сюди іншу країну, то вона так само кличе сюди і війська тієї країни. І якщо на території України будуть введені війська іншої держави, наслідки, я гадаю, не треба нікому пояснювати, тут е може розпочатись повномасштабна війна, повномасштабні бойові дії, які призведуть до великої кількості жертв. І е та кількість загиблих, яка була 2 травня в Одесі, це без перебільшення мала кров. Якби не було зупинено російську агресію і російських терористів в Одесі 2 травня, то рахунок загиблих на сьогоднішній день йшов би на тисячі. Я даю кожен з присутніх в цьому залі не буде заперечувати, що цей район, що це село є частиною України. Я гадаю, ніхто з вас не хоче. Бачити загиблих серед своїх друзів, знайомих, не дай Бог родичів. Я хочу наголосити на тому, що це наша земля, це українська земля. І якщо хтось вважає інакше, він може поїхати в Росію або поїхати на НАТО. Я продовжу трохи пізніше. Зараз слово представнику самооборони. Слава Украине! Здравствуйте. Здравствуйте. Очень приятно. Меня зовут Виталий Кирюха, я зам сотника самообороны Майдана Детской Союз. Вы знаете, мне действительно приятно, что вы ответили на первую Я несколько внутри напрягся, думал, что будет несколько по-другому. Года два назад, вот поверьте мне, -го года два назад, когда отмечали День Звуки, сейчас как раз завтра, знаете, да, это праздник великий праздник который когда-то э, история уже давала возможность украины быть независимой и в то время две э, два государства и в и э, те кто знает историю знают что тогда украина насчитывала достаточно большой вот, 300